жилом районе, где очень много болгаржен. Они любят с маленьким обслуживанием дома. И они там в свое время как бы покупали. Ну тогда. Балкон есть? Нет? Есть, да? Он маленький, видишь. Да, балкончик маленький совсем. Ага. Ну да. Та Это как стоит, внизу, да. да, это как внизу, но она чуть побольше за счет того, что у нее еще балкон есть. Да. Ага. Потому что балкон. та внизу стоила 45 500, а это уже 50. Ну вот такая вот квартира. Балкона и... Студия. Это одна комната. Та 41, 56 тысяч. Это? 400. А та 41 400. Ага. Это за счет балкона уже, Это двух из-за балконов? площади, ребят. Цена как бы плюс-минус. Просто площадь другая идет. Да. Там она поменьше, здесь она больше. Вот она и разница. Почти на 10 квадратов. Ну да, ну поэтому... С нижней квартиры. Балконы соединяются, да, там, по-моему? Нет, Здесь нет. отдельный. Ну вот душевые хороших размеров, как бы нормально. Плюс то, что это тоже район, который ближе к морю, Черное море, оно вытянуто, и оно Смотрите, оно вытянуто получается от моря. снова вот. Точно. Вот мы вот и съехали вот с этой улицы, вот так проехали с вами, вот так вот выехали, да? А видите, какое Черное море длинное? Вот. И сюда тогда оно в эту сторону, ближе уже к Солнечному берегу, к пляжу. Да. А сюда оно ближе к этому, к Несеборскому пляжу. А в серединке, когда это получается очень далековато от моря. Да. А здесь оно территориально, ну хорошо. Вот по этой дороге ходят автобусы. Здесь мы видели круглогодичный магазин. Там кондитерскую открыли чуть подальше. Здесь вот на этой части, вот эта дюнная зона тоже, построили, мэрия построила детские городки, волейбольная, спортивная площадка и закрытый бассейн. А котиков сколько. Прям кишмя кишит на улицах. Жалко так. При этом всем места постоянно находились, где можно было припарковаться. И уже в следующем году управляющая компания сказала, больше такой ошибки не допустим. Будем сразу, как только начинается сезон, сразу опускать. И Да, то есть только собственные. То есть где-то тихие уголки, где-то детские городки, где-то больше спортивной площадки. не выдержал немножко. На этой территории вот стоит у нас 3 здания. Это Аполлон 5, Аполлон 3, Аполлон 4. Здесь у них сейчас ремонт происходит. Это больше там для детей такой бильярдная, отдых. Понятно. Тоже такие теннисный корт. Подходите спокойно к управляющему, она открывает, и вы пользуетесь этим всем бесплатно. Детские площадки, озелененные, здесь все, ну, когда летом все цветет, пахнет, все по-другому. То есть, как бы, Да. это очень хороший комплекс, и то, что у него такса поддержки только 8 евро на квадратный метр. И в других комплексах обычно от 10 начинается за такую инфраструктуру от 10. Даже 12. Пробежал. Ирина молодец, он кормит бездомных кошек. Ой-ой-ой. Нет, он поблагодарить вышел. Кошек в Болгарии множество. Ну ты чего бежишь?
Заберите меня с собой. Ага. Он работает сейчас по записи. Маски. Ну вот поэтому скажи, Вадим, что у вас телефон? Я непосредственно здесь занимаюсь этим с пацаном. Здесь две раздевалки, одна женская, другая мужская. В каждой раздевалке есть душ, туалет. Здесь находится как такой, массажный кабинет. Летом приезжает сюда нормальный терапевт, принимает, и там эта плита она нагревается, и каменный массаж, камни раскладывается по спине, и оно как бы прогревает нервное окончание. Здесь второй массажный кабинет. Здесь я делаю массажи как оздоровительно-профилактические, так и классические массажи, и есть спа-процедуры в капсуле. Это как скрабирование тела, для белой глиной обволакиваем, то есть очень много для детоксикации организма, как эффект сауны. Ну и вот сам массаж основной получается. Да, заходите. Здесь в пользовании собственнику предоставляется одна из саун, да, они хотят бесплатно. Есть аромакомната. Есть аромакомната и есть обычная сауна. То есть также здесь выход хорошая на маленький бассейн. После того, как вы в парной окунулись, и есть джакузи. Ага. Классно. Да. Такой комплекс очень. Хороший. Да, так что, ну, есть очень Ну, много. то есть есть возможность, например, даже если вы собственник, то есть вы можете выбрать час и ходить бесплатно. Да, вот это Да. вообще здорово. Да. Здесь, наверное, туалет. Да, здесь туалет, аккуратно фильтр, Ага. а это идет как криокамера. Там криокамера, а это контрастный душ. Вы заходите, тут потоки воды теплого и холодного. А криокамера, это Это сами выбираем время, что ли, или как? Это же надо там несколько секунд. Нет, там оно идет как курсом. Если выбирать, если как криокамера, оно находится, нужно делать как курсом, потому что очень с горячего, очень холодные тоже нельзя. То есть Да. перед тем, как вы хотите этим всем воспользоваться, это нужно, мы вам рассказываем, подсказываем, как правильно это все сделать. Идем квартиру смотреть? И квартиру. Ой-ой-ой, побежали, побежали. О, Ой, маленький. боже мой, сколько их. Меня был последний раз Толик за него спрашивал, я ему был сказал. Ой, этот малышка вообще, вон. Рыжий, когда Не брал, не брал. вообще никаких. Ой, эти банки. Какие багиры две вон. Вот они. Надо же. Вот они. Ну, вон я насыпала вам. Еще чего-то Гибиоиды. ждут. Ира. Насыпала. Они сейчас найдут. Идите кушайте, идите. Стандартная такая планировка. Да, но здесь очень большой зал. Да. Хороший зал. Вот это большая, да, квартира. Да. Там балкон. А вот это такой пластик, да, получается? Это пластик? Да. Ну, сходи туда посмотреть. Ага. Ну да, приятно. А такое, чтобы залазили там через балкон? Нет, это... нет, здесь такого нету, потому что Вроде кажется, что нету коридора, но так в свое время строили. Ага. ну, Нужно отбирать коридор, либо мебель, либо стеночку сделать. здесь на самом деле очень большой пол, то есть в наших
И другие там апартаменты, сама зала, она немножко так, Поэтому тут Спальня. кому-то детей нужно принимать. Вид на горы. Мгм. Так. видите, за что я говорил, что площадь у них одинаковая, но эта часть там намного больше. Да. Мгм. Идемте дальше. Ага. За 40 мы сейчас вам покажем. Мгм. Это помните, что я вам говорил? Там намного больше здесь. Там Да. пространство больше, чем здесь. Да, Вот да, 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 первый этаж, он такой просторный был. Мгм. Да, интересно. И то, что здесь еще квартиры сразу. Апартаментов, с полным бассейном у них есть трехспальная, но у них уже сидят за 60 тысяч. А много здесь квартир вообще продано? Вот Все продано? здесь все продано. То есть появились пару предложений сейчас вот именно в Аполлоне 6. Вторичные обменные апартаменты. Вот в девятке я вам покажу один, и все остальное продано. И Аполлон 6, Ага, ага, такие бандиты. Бандиты, Аполлон ага. 6 он самый густонаселенный. То есть здесь постоянно и круглогодично живут самое больше людей. И Мгм. как приезжают люди на отдых, здесь тоже в основном собственники. Здесь не 60, здесь до 1,80 м. Мгм. И также есть отдельная часть детская. Есть терраса большая, то есть вы можете смотровать Мгм. площадку, лежаки тоже Мгм. здесь период. Вот каждого есть туалет, душ, то есть все здесь. Туалет, душ. Аккуратно. Ага. Аполлон 6. Аполлон 9, Закрытый комплекс. Аполлон 9 и Аполлон Несебр, они строились в 2014 году. Море вот там. Вот там проходить. Солнечная сторона. Говорю, вы приезжаете в Болгарию, в солнечную сторону. Ну, смотрите, вот это уже более новое строительство, вот это 50 квадратных метров. Угу. И стоит оно 40 тысяч. Угу. Но, да, этот апартамент, он стоит 40 тысяч, это при быстрой сделке. Его хотят оформить до 6 числа. Если после 6, ну, как бы, там уже цену будут поднимать. А почему так? Потому что собственник хочет приехать, и он хочет приехать ее, ну, продать, когда пока он здесь. А, Вот потому так и они делают скидку, чтобы ее продать в один приезд, угу. закончить больше не пытаться. Оттуда отсюда можно будет. Выходы на террасу Гнездо. Ласточкина. с двух сторон, то есть каждый. Угу. Угу. И что он там, ну, не покусает, не бешеный никакой. Ну, прям видно, такой собак. Ну, Вообще. как хороший. Ага. Ага. Ну, мне кажется, здесь подкармливают его тоже. Здесь он около магазинов трется. Скорее всего, здесь это. Ага. Идем. Мы вот с вами вот туда, где тетя. Угу. Машина закрыла? Да. Собак. А этот прям, смотри, лапами лег. Смотри, смотри. Прям Ага. все вот так лапами, мое. Ага. Там еще пипец был какой-то прям. Территория здесь очень хорошая. Обслуживание здесь 8 евро тоже за квадратный метр. Угу. Как и там вот. Как и там, да. Угу. В этой части. Угу. Вот сюда мы потом пойдем.
Это для детей бассейн? Не скачайте в бассейн. Да, не скачать. Детишкам. Здесь Вот не это здороваются. только. Да. Да? Немцы идут просто здороваются. Халё, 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 халё. Уже бы тот бы поздоровался, этот поздоровался. Да, да. Ну, я этого задержала, он аж там охренел. Не знаю, почему. Вот это все детская часть. Мгм. То есть это детский бассейн, вот такой большой бассейн. Да, детям, конечно, Дальше здесь. потом взрослый бассейн. И есть вот кафе и ресторан такой. Ну, ресторан сильно сказано, больше кафе, Мгм. как бар. Кафе. Кофе, чай и там, безалкогольные, алкогольные напитки без еды. И только лед. Это взрослый бассейн, есть кошки. Это вот уже территория дальше не их, то есть это вот кожаный магазин. Ага. Вот. Тут еще большой бассейн для взрослых. Ну да. Ага. Посмотрим теперь квартиры. Ряд. Ой, ой, там забыли все. И вот он, Вот вот, это уже вот эта будет. девочка. Ну, да, хотя бы еще чуть-чуть. Иди, девочка, иди. Вон там еще бегает. Здравствуйте. Ой, красава. Ой, все забыли. Ой, все одного забыли. Иди сюда, иди. Вот, смотри, смотри. Иди сюда. Только повернулся, Бестолочь. обиделся. Ой, бестолочь. Мгм. Ой, ты бестолочь. Красивая кошка. Бася. Ну, пантера тут вообще. Мы вчера с Полиной переписывались. Она говорит, мы с тобой разоримся. Я говорю, давай Василису запишем на понедельник на кастрейшн. Угу. Она говорит, я говорю, еще там одну, я подманиваю ее сейчас. Она говорит, давай. Ой, вот и все бежит. А это какая красивая, смотрите. Ага. А у Ой, нее прям еще. полоска посередине, на башке. Да. Да. Смотри, вот Да, это да, да. котенок. Ну, так там чуть-чуть осталось. Ну ничего страшного. Ой, еще бежит, боже мой. Все. Заедем в Лидл, я еще куплю. Иди, маленький котеночек, иди. Нет. Вон они, Нет, полосатые бандиты.